Павло Райзер, новачок. Павло Райзер, старый новогравец. Будь Паша, про матч расскажи, что ты сегодня речевал свои эмоции и взагалі про Ну, поздравляю всех с победой. Я думаю, эта победа нужна как для Каверлы, так, я думаю, и для меня очень сильно. Сегодня тренер доверил мне довольно-таки много времени, за что ему отдельное, конечно, спасибо. Я, я старался как мог. Что касательно игры, ну, у Гаверлы, вот прежде всего есть свой специфический рисунок, в который я думаю, что мне придется еще время, некоторое время, чтобы в него войти. Но он мне нравится. И я думаю, что этот, этот рисунок как раз мы смогли сегодня показать, и все у нас получилось, вот так, скажем так. Ну, за рахунок в чем? Удалось все-таки команда бежит, а святого, и... Ну да, в принципе, половина как бы по очкам не удалась, потому что пропустили 52 очка, это слишком много. Может быть, уда... удачная все-таки игра в нападении нам дала какие-то какую-то какую более уверенность в... в защите в конце именно в решающие какие-то моменты. Нав... Наверное, все-таки удачное нападение. Як ты вообще не видел за раз физический старт, когда эти молодые хуи практикуют маклаевы, или за раз силы, че еще подверстали? В чи силы есть абсолютно. То есть, единственное, что еще повторюсь, именно необычно находиться такое количество времени, как на, на площадке. То есть в плане физической нормально, только в плане моральной, конечно. У меня был настрой как на первую вообще игру и как на игру в целом. То есть хотелось бы просто играть и показывать. Может, и главное выигрывать всей командой. Не жалеешь, <реклама> что сейчас лучше бывает? Ну, все, все, как говорится, происходит. Ну, <реклама> все, все, что не происходит, все к лучшему, скажем так. Ну, сейчас, как говорится, имеем... Э, что имеем. То есть я в команде и хочу максимально принести пользу этой команде. Тренер команды Бороморцев сегодняшнего матча, он и тренер Бороморцев Бороморцев, я думаю, что нельзя показать ваш комментар по матчу. Ну, не знаю, это... Я недоволен, честно говоря, игрой, это ну, не наш стиль игры, и не знаю, не смог я настроить ребят на тяжелую защиту. Нам повезло, что мы сыграли такой открытый баскетбол, перебегали фэра, перебросали фэра. Но это скорее исключение, чем правило. Поэтому завтра будет серьезный разбор игры. И вот. таких игр очень мало. И порадовали, конечно, красивая игра. Нравится. Не, я понимаю, что вам нравится, да. Мне не нравится. И кроме 29 результативных передач, мне ничего не понравилось. 18-12, когда было, вспомните, за 4 года, за 3 года, не было ни разу. 18-12. Поэтому это и против кого? Против Запорожья. Это их не конек. У них рекорд 11 трехочковых. Три раза они забивали в этом чемпионате 11 трехочковых в игре. Сегодня мы забили 12. Мы их переиграли в самом главном их компоненте. Вот. Но защита желает лучшего. уже на по сути уже Я не смог изменить. Я, говорю, я разговаривал в перерыве с ребятами очень серьезно. И на повышенных томах пытался им объяснить. Вот что говорю, ребята, это сегодня так, а завтра как. Поэтому вы видели сами. Тяжелая игра предстоит в воскресенье. Вот. Тоже необычная команда. Много трех очков выбрасывает. Играет быстрый баскетбол. Ну, будем готовиться. Как вам сегодня игра новичка по лаэзу? Я доволен. Для первой игры. И он даже сыграл лучше, чем я ожидал. Он довольно-таки легко вписался в коллектив. Он приехал в четверг, сегодня суббота, пятница. У него был один день. Были сомнения, выпускать его сегодня или нет. Но риск оправдался. Перед матчем вы сказали, что вы знакомы с ролью Клопектора, Гуина, Шапайла. Не знаете, как выступают Мур и Вернер. Как на вашу оценку, с кем вы справились, а с кем нет? Ну, может быть, сегодня ниже своего уровня сыграл, разве что, может быть, Шапел. Его статистические показатели 16,5, по-моему, или 16,4 очка за игру, и сегодня он сыграл ниже своих возможностей. А Кулпепер вы видели, какие сумасшедшие мячи он забивал с такой траекторией, какие... Это, это его стиль игры, и... Вот, за... меня ну, такое радует, что за четвертую четверть он, в принципе, не так много набрал очков. Сколько он всего набрал? 20? 21. А за четвертую четверть, по-моему, я не помню, чтобы он забивал. Может быть, с фолов там 2 или 3 очка за четвертую четверть. То есть я считаю, что в этом компоненте мы где-то справились. Вот. Мур доставил неприятностей. В принципе, Вернера знали, все просмотрели. И... Вот с остальными Гуин на своем уровне сыграл. Тут ничего не скажешь. Сильный игрок. В каких тенденциях зараз Ярослав Ламик? Да. Под вопросом было его участие, да, это его решение. Доктора запрещали ему сегодня выходить на площадку. Он подошел ко мне и говорит, тренер, я попробую. Ну, я не думаю, что он испортил свой. Можете дать комментарий по игре капитана Питерсона? 2-0-8, 4-5-2, это очень Сколько игрового времени он играет, значит, он пользуется моим абсолютным доверием. Он лидер, он задачи свои выполняет. Тут даже нет никаких комментариев. И вы знаете, раз на раз не приходится. Бывает, что мы попали сегодня, они попали, все. Нечего было подбирать, по большому счету. А он, вы знаете, может дабл-дабл делать и делал не раз. Поэтому сегодня, сегодня, значит, так надо было. Райан Пирсон, 54 до субъективных результативных игр сегодня, как можно? Молодой игрок. Молодой игрок и все равно пользу приносит. И даже с такой игрой и нет вопросов, я доволен. По предыдущей игре как? Ну, такое ощущение, что я вот не в своем городе нахожусь, да, а где-то на выезде. Выиграла команда, хорошее настроение, не, не, хорошее настроение, все. Нет, надо обязательно. А сегодня надо было выиграть? А когда можно проиграть? Расскажите мне. Ну, когда? Понимаете, болезнь Ивана Франковского стала то, что и окружающих людей, потому что они уже витают где-то. Мариуполь надо выигрывать, Нормально. Будивельник надо выигрывать. Кимик идет на первом месте, да, нам не хватило немножко, растерялись концовки, обидная игра. Вы даже себе не представляете, какая. Я не говорю про игроков, там я могу говорить только про себя, я три ночи не спал. Понимаете? И, и дальше. Это все, впрочем, сделаны выводы, стараемся идти дальше, вперед и радовать вас, только радовать. Но вы поймите, все живые люди. Про Донецк же вы ничего не говорили? Так надо. Выиграть у Донецка за 50 секунд, за 40 секунд проигрывая 7 очков, и выиграть игру, и 5 очков проигрывать, простите, да, и у них мяч был. И выиграть игру, это как вполне нормально, да. А вот химику проиграть, это уже страшно. Поверьте мне, очень тяжелое поражение было для нас. И переживали мы все вместе. И ребята, и тренерский штаб, и руководство, даже все не представляете как. И настроить их было на Одессу очень сложно. Так же, как будет тяжело настраивать на воскресную игру. Потому что вы видели, какие эмоции, эйфория, дайте мне мяч, я сейчас сыграю, каждый берет мяч, один в один играет, забивает. Все, сегодня они кураж поймали. А я моральный фактор лишь. Чем сильнейший что но каждый игрок, он игрок. И когда он играет с сильным соперником, это для него экзамен. И там не нужна никакой, поверьте мне, мотивации. Каждый из этих игроков хочет подняться выше, хочет играть в Мариуполе, хочет играть в Донецке, хочет играть в Будивельнике. И для них это очень сильные раздражители. И они выходят, поверьте, даже никаких накруток не надо на такие игры. Намного сложнее настроить на равную команду. И с этим бывают проблемы. Я надеюсь.